Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Что готовит вам судьба под конец месяца? Что еще успеет случиться до конца текущего месяца? Загадайте, пожалуйста, на себя, пусть нужная и важная информация вам, мои дорогие любимые, обязательно откроется. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Так, отсыпочка готова. Давайте будем разбираться. Итак, что же готовит вам судьба? Во-первых, показывают, что вы будете танцевать. Танцевать вместе с кем-то, но танцы у вас такие прям зажигательные. Это не медленный танец, это очень зажигательные, веселые танцы. Возможно, будет какое-то мероприятие, где вы здорово отдохнете, потанцуете, споете, вкусно покушаете, да, будете угощаться, и все будет замечательно. У кого-то отыграется, что здесь какое-то удивительное и супер радостное событие произойдет. Но оно произойдет не для одного человека, не только лишь для вас, но и еще для кого-то. Потому что все-таки танцуете вы вместе. Здесь два танцующих человечка. Но что бы это ни было, оно с уклоном вправо показано. То есть для вас это хорошо, для вас в первую очередь это приятно. Ну, радость с кем-то разделите. Либо повеселитесь от души на каком-то славном мероприятии. Ну, будет здорово. Дальше. В левой стороне показывают перевес чаши весов. Перевес идет в вашу сторону. Либо в каком-то споре, либо в каком-то деле, либо в какой-то ситуации вы окажетесь в выигрыше, да, либо займете выигрышную позицию. Может быть, да, какой-то спор, и спор разрешится именно в вашу сторону, да, признанием, что вы правы, либо все должно достаться вам, вы как победитель. Весы исправные, с ними все в порядке, и да, как бы это ваше время. Еще показывают какую-то удивительную находку. Кто-то действительно вот будет ехать в транспорте, либо просто будет гулять в парке и что-то найдет. А у кого-то находка в плане найти нечто важное, там информация может быть и покупка какая-то, как находка. Ну вот находку показали. Просияете. Вы от этой находки действительно просияете. Если это будет какой-то предмет, вещь, там, принадлежащая другому человеку, хозяин 100% не найдется. Даже если будете искать днем с огнем, не найдется. Все, можете оставить себе. Дальше показывают улыбку. Вашу улыбку. И улыбка очень широкая. Она такая прям, знаете, до ушей. Вот видите, такой как смайлик показан. И улыбаться вы будете от чьих-то слов. Вам кто-то говорит слова, и у вас улыбка на лице играет, и вы не можете ее скрыть. Вот довольная такая, очень довольная улыбка. Кто-то что-то вам скажет, расскажет, предлагать будет, там уже другой вопрос. Но то, что вы будете очень довольны, это прям факт. Факт из вашего будущего. Дальше показывают человека с такой прям, знаете, гримасой боли, страха, ужаса. Ну, прям перекосило, да, этого человека. Какие-то ваши действия специальные, либо случайные, какого-то человека просто до истерики доведут. Знаете, обмочится даже, да, этот человек. Ну, если вы это делать будете специально, то у вас все получится. Доведете человека до белого коленя. Если случайно, то, скорее всего, тут высшие силы руку приложили. Скорее всего, вы разрушите планы какого-то негативного человека, либо станете этому человеку как кость в горле, да, подавится этот человек. Я вижу, что человек вас бояться начинает, испытывает перед вами страх, и у человека, буквально желание как можно дальше и быстрее бежать от вас. Да, вот как-то так мне идет.
А вы то ли радуетесь, что вы достигли своей цели, то ли вы так думаете, да, дурак какой-то, да, либо дурочка, да, не особо реагируете. Дальше. Вижу людей, которые в вашу сторону, ну, как воздушные поцелуи отправляют. Скорее всего, пообщаетесь с людьми, которые далеко, и общение будет очень приятным. И еще воздушные поцелуи очень часто говорят о приглашениях. Да? Люди, которые очень далеко от вас, вас куда-то позовут и пригласят, может, к себе в гости. Да? Вот приезжай, мы тебе билеты купим, мы тебя тут встретим, накормим, развеселим. Это будет приятно, более чем приятно. То есть почему-то мне идет, что вы не ждете, да, вы даже не надеетесь, но не откажетесь. Да? Это все-таки хорошие люди, либо у вас прекрасные отношения, может, вы соскучились по этим людям, а тут все так удачненько сложится. Дальше. Здесь какая-то дама пытается свою жизненную стрелку удержать, но сил у нее не хватает. Буквально обрушение. Да? Стрелка падает и очень сильно падает вниз. Женщина. Может, вы с ней конкурируете, соперничаете. Может, в принципе, какая-то не очень как доброжелательная дама. Что бы она ни делала, ее жизненные силы, ресурсы и возможности обречены на падение. Причем падение резкое и очень сильно глубокое. Почему-то эта дама оглядывается на вас, то ли винит вас в этой ситуации, то ли подозревает, что вы причастны, то ли понимает, что довыпендривалась. Да? Ее вот она, стрелка, видите, падает вниз. Она ее ручками пытается удержать, но здесь уже и кран не удержит. Да? Никто не удержит эту стрелку. Дальше. Вот здесь какой-то момент, где вы очень сильно отличитесь. Причем каким-то людям рот заткнете, каким-то людям нос утрете. Вот те, кто верил в вас, вот вы им радость подарите. Вот отличитесь. Кто-то в работе, кто-то в делах, кто-то там еще где-то. Да? Вы буквально поднимаете какой-то выигрышный кубок вверх, всему миру показываете. Вот она я. Ваши вот болельщики, так назовем, да, вот как собачки, да, друзья, скорее всего, либо родственники, просто в диком восторге. А эти люди, которым вы там нос утерли, рот заткнули, они мрачнее тучи, такие поникшие очень сильно, решают больше с вами не связываться, да, либо держаться подальше, потому что разочарование очень сильно болезненное. Кстати, у вас еще какая-то неожиданная дальняя дорога идет. Неожиданно дальняя, вот скорее всего так правильно сказать. Может, вы рассчитываете, что ехать недалеко, либо быстро, но, к сожалению, придется, конечно, покататься. Зато дорога очень успешная и результативная. Да? Вот какой-то будет очень классный, стойкий результат. И этот результат с лихвой скомпенсирует все неудобства в плане там, передвижения, да, либо дальности пути. Прям туда вы едете, мучаетесь, у вас такое лицо немножко замученное, а назад едете и как лампочка светитесь, да, вам очень приятно, вы такая, да, это того стоило. Если надо, я еще раз поеду, еще дальше поеду, да, такие у вас эмоции положительные. Дальше, ближе к концу месяца, вот в 20 какие-то числа, да, у вас идет судьбоносное знакомство с очень умным человеком. У человека просто огромнейшая голова и прям битком забитая знаниями. Причем знаниями очень редкими, уникальными, суперпрофессиональными. Ну вот повезло так повезло. Единственное, что человек либо какой-то, знаете, холодный, да, либо немногословный. Но вы не переживайте, это ничего как не меняет, не влияет, не испортит, наоборот. Чем меньше человек говорит, тем больше он делает. Об этом вы должны думать. И еще я вижу, что все, о чем вы с этим человеком договоритесь, да, вот все, что вот будет договорено между вами, либо человек вам пообещает, сделает на 1000%. Вот прям будьте уверены, даже если вы не будете подписывать каких-то договоров, заключать какие-то договора, там, расписки брать, человек все сделает. Прям абсолютно все войдет в ваше положение.
Если у вас там недостаточно средств, там, либо сумма такая, ну, неподъемная, человек и скидку может сделать, и какую-то рассрочку вам предложить. То есть в лучшем виде. Тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже. Даже вам кто-то завидовать будет. Завидовать, что вы с таким человеком нашли общий язык, и что этот человек, например, взялся за ваш кейс, да, за ваше дело. Сами себе даже немножко будете завидовать. Скажете, вот это удачненько, да, мы познакомились, мы удачно сработались. Так, и еще вижу, что вы на каком-то животном едете. Не могу понять, что за животное. Животное такое, ну, как четыре лапы, да, 4 ноги. Нет, это медведь, я поняла. Медведь, который как-то голову так в себя втянул, но, тем не менее, везет вас, причем везет в правую сторону. Вам, наверное, чтобы вы не боялись. Вот я поняла, чтобы вас лишний раз там не пугать своей там свирепой мордой, да, как-то втянул в себя голову и везет вас. Ну, медведи — это защитники, это сильные мира сего, это те, кто, ну, такие вот брутальные люди, да, которых все боятся. А к вам этот медведь не только великодушен, не только щедр, но еще и думает о ваших чувствах и эмоциях. Поэтому свою вот зубастую пасть он от вас прячет, да, чтобы вы сильно там не боялись. У кого-то еще отыграется, что вам будут помогать, а вы не сразу узнаете, либо не сразу поймете, кто вам помогает. Вот еще такой момент может отыграться. Дальше. Кому-то привет из прошлого, но в теплых таких лучах. Человек из вашего прошлого пытается скомпенсировать вам неудобства, либо обиды, которые вам причинил. Ну, чего-чего, так этого вы точно не ждали. И для вас это будет странно. Вы все время будете думать, либо искать, а где подвох, да, что-то тут не так, что-то тут нечисто. Ну, на самом деле я вижу, что человек действительно гонимый совестью, муками совести, либо, ну, может, уверовал человек, да, решил везде там свои долги позакрывать. Да, объявится, да, появится и будет вам предлагать, ну, какую-то помощь, компенсацию, не знаю, там денежные какие-то ресурсы. Что-то будет предлагать. Вот. Вы там лишнего не думайте, помысл человека чистый, он вам это докажет. Буквально достаточно там пару минут пообщаться, и все станет ясно. И да, человек вам объяснит, почему он это делает. Может, знаете, как бывший грешник решил уверовать, да, либо уверовал и вот исправляет. Может быть, еще, знаете, у кого-то отыграется, что отец ребенка, допустим, либо вы как ребенок, но отец не участвовал в вашей жизни. Ну вот появится, объявится, скажет, вот хочу загладить свою вину, да, вот никудышний я отец, либо, ну так жизнь случилась, да, может, человек сидел, да, кто его знает, да, от сумы, от тюрьмы не зарекайся. Ну, в общем, сначала будет как-то не по себе, потом вы скажете, ладно, все нормально. Даже расслабитесь и даже какое-то удовольствие получите. Ну, приятно, вам точно будет приятно. Так, и еще до конца месяца какая-то глобальная задача перед вами встанет. И к этой задаче вам сложно будет подойти. Почему? Потому что то ли усталость накопилась за месяц, то ли вы такой эмоциональный, мнительный человек, то есть как-то кругами будете ходить и не можете себя заставить взяться за это дело. Но потом, когда возьметесь, как-то очень легко и быстро справитесь. Скажете, о, зря боялся, да, либо зря боялась. То есть как-то так у вас идет. Еще очень удивитесь тому, что вроде как глобальная какая-то ситуация, но очень легко решится, либо очень быстро вам поддастся. Так, еще вижу, что вы в разных ролях успеете побывать. Где-то вы добрый волшебник, волшебница, фея, да? Где-то вы строгий учитель, учительница, где-то вы рубаха-парень, либо сестренка. Но вот как-то у вас роли, да, разные роли. И еще вижу, что вы с каким-то человеком, может даже с несколькими людьми, по-другому себя начнете вести. И это даст очень быстрый результат. Как вы начнете себя вести, я не могу сказать. Какой результат вы на выходе получите, тоже не могу сказать. Но события с правой стороны, то есть это в вашу пользу, на ваше благо мне идет.
Да? Меняете свое отношение, меняете свое поведение и тут же получаете результат. Дальше. Странную женщину показывают. У нее 7 в руках рассыпается. Она так ею дорожила, она ее нечестным путем получила. Она прям очень многим пожертвовала, либо очень многое потратила, чтобы эту 7 получить. Но 7 это у нас успех, да? Чтобы быть на коне. И эта 7 у нее буквально в руках тает, в прах превращается. У этой женщины прям какой-то кризис, истерика, как полоумная станет. Полоумная. Вы знаете, в приступе какой-то истерики эта женщина все расскажет. Расскажет о том, что она была нечестна, о том, что она пошла на какой-то сговор, на подкуп, про то, что она вот обманывала, что-то такое прям подноготное, да, вот эта вся грязь, она как будто бы свое это белье снимет, грязное, кстати, и перед всеми вот так вот тыкать его будет. То есть вы, скорее всего, мучились вопросом, да, как эта женщина добилась своей 7. Тут вы всю правду узнаете, поймете, что нечестным путем. Ну а 7 она уже теряет. И теряет, я так понимаю, окончательно и бесповоротно. То есть какое-то время там темные силы позволяли ей этим пользоваться. А теперь как бы жертву свою забирают. Да, забирают не только то, что дали, но и, я так понимаю, здоровье, ментальное здоровье этой женщины. Много чего заберут, она много чего потеряет. И вообще этот конец месяца для этой женщины — это начало ее необратимого краха. Да? Все как бы у нее там посыпется, как карточный домик. Жила в карточном домике, ветер подул, и все теперь рассыпается. Сказать, что вы порадуетесь, ну да, возможно, вы порадуетесь. Во-первых, порадуетесь тому, что ваша интуиция вас не подвела, и что вы чувствовали, что что-то не так. А во-вторых, то, что зло будет наказано, этому вы точно порадуетесь, да? Потому что так неправильно, да? Так не должно быть. Дальше показывает, что с каким-то мужчиной вы хотите ракету запустить. Женщина хочет, мужчина как побаивается, да? Женщина такая: давай, давай, скорее, скорее. Мужчина такой: да не надо спешить, да давай там делать все медленно, основательно, там подготовка, там то сё. Немножечко вы не сходитесь, да, темпераменты не те. Но с другой стороны, я так скажу, если бы не женщина, то мужчина никогда бы до этого не дошел, да, запускать ракету. И если бы не мужчина, то женщина бы много ошибок наделала. Вы друг друга немножко как балансируете, компенсируете, да. Он слишком спокойный, а вы слишком такая буйная, горячая. Он может ждать, либо любит ждать, а женщина такая: не могу ждать, это хуже всего для меня ждать. Но вот вижу, что запуск у вас на самые последние числа месяца приходится. Запустить ракету — это чего-то добиться, за что-то такое феноменальное, успешное взяться. Прорыв очень часто ракетой показывают. Ну и также исполнение мечты. Но вдвоем вы будете делать. Так, у кого-то личная жизнь под конец месяца выходит просто вот на первые линии, да. А в личной жизни могут быть казусные ситуации. Ну, допустим, если вы одиноки, то за вами сразу может несколько людей ухаживать, там 3, 4, причем в разных местах. Там один в интернете, другой на работе, третий по соседству, там 4 в компании. Мужчины, то же самое, просто переворачиваете на себя. Казус заключается в том, что до этого у вас там было ровно 0 поклонников либо поклонниц, а теперь их слишком много, и это как-то некомфортно, да, неудобно. И много энергии у вас забирает. И да, сложно определиться, потому что все по-своему хорошие, привлекательные, а вот кого выбрать непонятно, да, не хочется ошибиться. Прям будете бегать по свиданиям, либо там не отрываться от телефона, переписываться, общаться, сами понимаете, да, напряжение показано. Дальше, вот здесь люди уточку поймали, да, над головой несут. Уточка трофейная, я так понимаю. Но уточка прям совсем крошечная, там кожа до кости, да, перья до кости.
И вот эти люди, которые поймали эту утку, такие прям радостные, такие горделивые, там на весь мир кричат, что вот, смотрите, у нас утка. Ну, такой-то уткой хвастаться, ну, просто неприлично. Неприлично. А у вас я вижу красивых таких плотных уток, да, и вы их над головой не несете, вы их как-то под мышками так держите, да, ну, чтобы надежнее было. И хвастаться вы точно не будете тем, что имеете, а на этих глупеньких посмотрите и скажете: тоже мне нашли чем хвастаться. Вы, кстати, очень правильно поступаете, то ли вам кто-то посоветует, то ли вы сами знаете, да, что счастье любит тишину. И вот вы молчите о своих достижениях, никому о них не говорите, просто наслаждаетесь моментом. А на вот этих глупцов смотрите с улыбкой. Так, дальше. Странная какая-то конструкция. Знаете, похоже на какой-то плот, на котором человек хочет куда-то плыть. Знаете, как в открытое море, да? И вы смотрите на этот плот и думаете: ну как так? Ну вот как у человека фантазия работает? Ну этот плот, он просто буквально там на ладан дышит. И я вижу, что у вас такое желание, да, человека отговорить, человека переубедить. Но это будет крайне сложно сделать. И знаете почему? Потому что у человека судьба такая. Да? Человек должен на своих ошибках учиться. Пусть поплывет, пусть этот плот там рассыпется, человек намокнет, замерзнет. Потом поумнее будет слушаться, либо хотя бы прислушиваться к здравому смыслу. Ваши попытки благородны, но вы можете из-за этого поссориться. Взвесьте все за и против, все равно человек вас не послушает. А вы можете по-дружески предупредить, что плод у тебя так себе не очень. И достаточно стрёмно выглядит. Просто, да, по-дружески предупреждаете. Но потом человек уже будет по-другому относиться к предупреждениям. А если вы поссоритесь, то человек может сказать, что вы еще там сглазили, да? Что вот у меня был такой классный плод, а ты меня отговаривал, а ты меня сглазил, либо там проклял, да? Не дай бог еще такое скажет. Вот. И ссора может вообще перерасти в открытый конфликт. Такое нужно избегать. Если видите, что человек невменяемый, да, пусть плывет. Пусть делает то, что хочет, набьет шишку, позговорчивее будет, поспокойнее. Дальше вижу, что до конца месяца что-то не успеет произойти, либо случиться. И для вас это будет, неприятно. Да, неприятно. Вы будете искать, кто виноват, кто враг, да, кто приложил руку. На самом деле никто. Просто сама по себе ситуация не готова, либо не время еще случиться тому, чего вы ждете. Да, так иногда тоже бывает. И искать врагов, либо искать причины, а почему, а зачем, а кто это сделал, не стоит. Вы просто еще больше расстроитесь, еще больше потеряете впустую времени. Отвлеките себя чем-то. И то, что вы ждете, оно точно случится, но не до конца месяца, а скорее всего в начале следующего. Вот, знаете это, и это будет вам утешением, да, успокоением. Как-то так показали. Дальше. Странную картинку вижу. Забор с дыркой. Такая дырка прям посередине этого забора. А забор, кстати, очень высокий. И я еще понимаю, что под какой-то охраной, либо что там, не знаю, какие-то автоматчики ходят. Дырка. В заборе есть дырка. И это шанс, это возможность. Скоро эту дырку обнаружат и ее залатают, да, заделают эту дыру, и дырки больше не будет. То есть буквально до конца месяца у вас будет всего лишь один шанс куда-то попасть, либо что-то сделать, либо, наконец-таки на что-то решиться. Это, конечно, такое предприятие рисковое, но тем не менее, кто не побоится, тот своего добьется. Я так понимаю, что вы понимаете, о чем речь, либо поймете, когда про дырку узнаете в заборе. Лазейка, да, есть лазейка, причем она достаточно комфортная, она очень такая объемная, широкая. То есть там не нужно как-то стараться, чтобы пройти, да, свободно можно и зайти, и выйти. Но это временно. До конца месяца еще будет эта дырка. Там в следующем месяце уже все найдут и залатают, закроют эту дырку. То есть вы еще можете воспользоваться, либо поспешите воспользоваться такой возможностью. Дальше показывают каких-то мотыльков
которые с обгоревшими крыльями. Мотыльки. Их много, они разные, но летать они больше не могут, потому что крылышки свои они обожгли. Тут и грустно, и печально, но с другой стороны логично, да? Что если лететь на пламя, то можно в нем и сгореть. То есть скажите спасибо, что только крылышки, да, а не все тельце. Люди в какой-то большой массе своей одну и ту же ошибку совершат, одну и ту же. И вы не в их числе. Почему? Потому что у вас очень сильно развита логика, здравый смысл и очень сильная интуиция. То есть вас буквально будут куда-то тащить и говорить, что все идут, и ты иди, мы все так делаем, и ты делай, да, присоединяйся, ну, как бы так надо, да. А вы вот прям внутренне почувствуете, что нет, мне так делать не надо. И вы никуда не пойдете, вы не полетите на этот огонь и крылышки свои в целости сохраните. А эти обожженные все, летать уже не могут, будут как ползать, да, либо по земле ходить. И тут же происходит какой-то как раскол, да, потому что те, кто с обожженными крыльями, с завистью будут смотреть на вас. Ну, с другой стороны, это тоже, знаете, как-то неправильно. Если вы умный человек, то... Хотя да, вы умный человек, поэтому вам завидуют. И даже, вы знаете, самые такие вот, ну, казалось бы, да, нейтральные люди, либо дружелюбные люди тоже могут вас упрекать, что видели вы тут слишком умная и не полетели вместе со всеми. Ну, на то вы и умная, да, чтобы крылышки свои беречь. Какая-то ошибка, фатальная ошибка, которая, ну, прям дорого будет стоить, да? Но вы не пойдете, не полетите и не будете этим заниматься. Так, еще какой-то неожиданный человек буквально подхватит вас и не даст вам то ли подскользнуться, то ли упасть. То ли, не знаю, не в положенном месте присесть. Нет, скорее всего, упасть. Вы то ли в спешке, то ли в какой-то суете не замечаете препятствия, либо не замечаете какую-то кочку, камень не замечаете. Но рядом неожиданный человек буквально вас подхватит и удержит на ногах. И я вам скажу так, этот человек не случайный. Не случайный в вашей жизни. Это человек, ну, как посланник неба, по-другому и не скажешь. И если бы не он, либо если бы не она, то вы бы точно упали. И падение было бы, может быть, и неприятным, да, с последствиями. Но вот кто-то вас подхватит, может, вас предупредят, может быть, действительно вот ситуация, что вы там не удержались на лестнице, а кто-то раз и поддержал вас. Даже человек не скажет, как его зовут. Даже, знаете, как скажет «будь здоров» и сразу удалится. Вот. Но не идет, что это посланник неба. Да, вас берегут, вы ценный человек. Берегут вас высшие силы 100%. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.